Вітаю вас в ефірі телеканалу Миколаєва, програма Контраргумент по скрипту». І е, зараз із задоволенням представлю своїх гостей. Сергій Саков, керівник громадської організації Відкрите місто, Олег Абрамов, інженер-кораблобудівник і Борис Ковтуненко, експерт з суднобудування. Доброго дня, ми раді вітати вас у нашій студії. Тож, е, шановні наші гості, сьогодні ми продовжимо тему, яку порушували вчора: суднобудування, чи є перспективи у Миколаєва повернути. Гучну славу міста Корабелів. Перш ніж ми з вами почнемо власне розмову, я пропоную подивитися відеоматеріал, який ми підготували завдяки коментарю Ігоря Одієнка. людина для вас і, мабуть, для миколаївців, знайома. А потім ми власне прокоментуємо і продовжимо нашу розмову. Миколаїв протягом тривалого часу був відомий на весь світ як місто кораблей. Три потужних судноводяних заводи. На них працювала чи не половина жителів. Підприємство випускало продукцію, яка давала право носити городянам почесне звання. Сьогодні навряд чи хтось припише Миколаєву колишню славу, хіба що в негативному забарвленні людей, які доклали руку до знищення трьох унікальних заводів, насправді вистачає як на місцевому, так і на найвищому рівнях. Хоча колишній директор заводу імені 61-го комунара Ігордієнко впевнений, що в самому місті не варто шукати винних. Вони всі у Києві. шукати людей в державній системі. Ведь не сразу вдруг получилось. Ведь когда нам, назовем так, дали самостоятельность предприятиям, то через капиталисты стояли в очередь за заказами у нас на заводах и конкурировали не на словах, а на деле. Только чтобы в клиницах нашей заводы заказывать у нас суда и корабли, и вопросов даже не было. Это мы, судостроители, выбирали себе партнеров. І заводи працювали успішно, а потім, впевнений, Ігор Овдієнко, держава почала штучно підвищувати ціни на метал, ліс, хімію. Крім того, деякі замовлення виконувалися не один рік, що було можливим лише за тісною співпраці з банками. Втім, несподівано вони стали давати кредити за надто високими відсотками. Це державна система. Державні ще були банки, потім стали частні. стали давати кредити по 300%. Як можна назвати це, як не провокація гибелі заводу? Тоді на кожен спуск судна до Миколаєва приїжджали керівники країни. Удієнко ставив питання, як виживати заводом за таких умов. Його, начебто, розуміли, але нічого не змінювалось. А потім настала черга приватних інвесторів з державою укладалися угоди, які ніколи не виконувались. Тож сьогодні підприємства у сумному стані, майно розграбоване. Втім, Ігор Авдієнко впевнений, заводи реанімувати можна, і користь місту буде чи не миттєво робочі місця, соціальні і відрахування до бюджетів. Але відповідальність має лежати не лише на керівниках підприємств, а й на профільному міністерстві. Поки що Авдієнко нікого не бачить в ролі ефективного інвестора і менеджера управлінця. Він готовий вже сьогодні говорити про можливі позитивні результати, хоча при нинішньому стані заводів ефект стане очевидним навіть не через рік. Ми хочемо перемогти в цьому питанні. І перемогти, що ми хочемо? От я і сказав, ми хочемо відновити десятки тисяч робочих місць. Якщо ми цього хочемо, що ми з цього будемо мати? Я от, слово радикальне употребив. Якщо вплоть до того, щоб відмінити всі налоги судостроительних заводів, всі. Что мы будем с этого иметь? Мы будем иметь зарплату. Люди будут ходить на работу, получать зарплату. От зарплаты он не получит, 30% сразу отчислят казну государства. Это ж мы знаем. Вот выгода государства. Люди будут работать, стабилизируется обстановка. Не будет безработицы в городе, не будет э, негативных явлений, которые все больше и больше себя проявляют. Вот какая выгода. Да, во имя этого надо и вкладывать деньги. Но вкладати деньги тут же просить результати вложений. Не бачить Ігор Авдієнко і кадрової проблеми. Впевнений, якщо створити всі умови тут, фахівці повернуться з успішних суднобудівних заводів Європи, Кореї тощо. І технології не так вже й вперед пішли на його думку. Тож відродження суднобудування можливе, головне захотіти. А от якої думки дотримуються фахівці в студії, зараз дізнаємось. Ну, власне, як на мене, то Ігор Миколаївич, ну, дещо ідеаліст, наскільки я розумію. В нього так все ну, красивенько, так відродимо і все буде гарно. А якої думки ви дотримуєтесь? Сергій Михайлович? Ну, давайте з вас. Почутим. Ну, я вчора сказав, що я общем-то, песиміст в цьому плані. То, что касается, что нашим предприятиям не нужны новые технологии, это совершенно неправильно, потому что сегодня наши предприятия вообще ничего не затрачивают, ни, ни грамма времени. Но в принципе, когда работали, затрачивали на, тонну металла, на обработку тонны металла порядка 150 так называемых часов, норма часов. В Корее на такую же операцию уходит 30 часов. То есть нам надо в пять раз повысить эффективность нашего производства. От чего это будет? Это, это зависит это... от технологий, от оборудования, которое применяется для выполнения вот тех самых работ. Вот. И основная проблема возникала: вот почему, собственно, мы пришли к, этой, к этому состоянию, она возникала в том, что, получив свободу хозяйствования, наши предприятия, прежде всего руководители, не были готовы к этой свободе. Их никто не учил быть менеджерами. В оформлении заказов. Никто тогда не слышал такого понятия, как риски, которые надо оценивать при заключении любого контракта. И когда мировая цена на, на э, сталь была в то время 500-600 долларов за тонну, то контракты заключались по стоимости металла 100 долларов. И надо было понимать, что в какой-то момент эти цифры будут сближаться. Вот. Поэтому вот все это и так и происходит. Вот он говорит о том, что капиталисты в очереди стояли. А действительно ли так было? И, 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 судо, и наши судостроители могли выбирать, хочу. стояли в очереди, потому что наши заказы были очень дешевыми, потому что если даже металл э, в стоимости судна э, стоил в пять раз дешевле, чем на европейских мировых э, верфях, то, конечно, придут к нам строить и строили, а мы, и стро лучше всех. То есть, в принципе, качество в то время, это начало 90-х годов, было очень высокое, потому что еще вот, преснопамятно было кораблестроение, где военное представительство осуществляло очень жесткий контроль, были на месте все специалисты, которые выполняли уникальные работы, все это было. И здесь Игорь Николаевич абсолютно прав. когда же, собственно, переш... произошел вот этот перелом, как... когда вот все начало приходить в упадок? Ну, вот тогда и произошел перелом, 90. когда начали заключать контракты абсолютно бесперспективные, без учета тех рисков, которые могли бы произойти. В результате эти контракты стали убыточными, начался накатываться ком, который привел к тому, что появились проходимцы-щуркины. Мы вчера затрагивали этот вопрос, вот здесь папка там, Ярослав, ведущий, говорил о том, что там только начали заниматься черкинами, бросили. Вот в этой папке, начиная с 10 марта 2005 года и заканчивая мартом 2007 года, вся история взаимоотношений еще с одним губителем судостроения, в частности, Черноморского завода. Ну, как еще одна из причин, да, в советские времена была плановая экономика, вот вы говорите о том, что и менеджера не оказалось, и так получилось, что после развала Союза и в Украине не оказалось человека, который ну, мог бы эффективно управлять в принципе отраслью, я не говорю только о Николае. Ну, тут даже да? дело не в одном человеке, а в принципе Струк может, в структуре да, вся структура она была так сказать, не приспособлена к этим новым отношениям. Вот, Где-то в 2000 год приблизительно в Англии была издана книжка, злободневное для нас э -э, бизнес-судостроение. Вот там э -э, в этой книге э -э, говорится о анализируются э -э, конкурентные преимущества, которые должны быть в условиях рынка, у предприятий. Вот. Так вот, мы, эти все конкурентные преимущества к сегодняшней э -э, дате уже растеряли уже давно. Но вначале у нас они были. Это цена металла, цена рабочей силы. А, скажем, некоторые преимущества у нас так и не появились. Это вот, э, скажем, политика верфи, как правильно строить, специалист, менеджмент. Этого так и не было. Но вот, э, как, ну вот одна из причин тоже э, к падению численности рабочих мест – это я бы добавил к тому, что говорил Сергей Михайлович, это вот был в 70-е годы экономический кризис, вслед за, вслед за которым был кризис судостроения. И весь мир при этом, он сократил у себя судостроение на одну треть, а потом даже на две трети. А мы в это время наращивали судостроение. У нас в это время появилась на заводе Океан вторая очередь. Это та, которая сегодня самая новая в отрасли. И это самое, это цеха очень оснащенная новым оборудованием современным. Даже сегодня оно еще современное. Вот это тоже важно. И поэтому с 52 человек упасть вот на 17 это 17 включая ютз там сохранились места больше всего вот это конечно восполнить одними судостроительными заводами уже нельзя изменился бизнес э и столько рабочих уже просто объективно не нужно ну и конечно вот производительность труда это 25-35 Человека часов на тон устали, это очень важный показатель, а у нас, да, действительно, 150 и больше. Я много проводил работ по оценке цехов и заводов, и, так сказать, судов, и справки, которые заводы давали, они были таковы, что с трудом удавалось получить справку, в которой было 190 человек часов. Вот такие трудоемкости. Разве можно соперничать, конкурировать с теми, кто всего за 25 делает? Но ну, это касается больших судов. Это вот балкеры, танкеры, там, типа Панамакс. значит, там ну, они цифры ненасыщенные. Цифры. Вот, и там э, чрезвычайно сложно. Мы никогда не угонимся. Ни за китайцами, ни за корейцами, ни за вьетнамцами. Вот они впереди, и у нас должна быть другая. Миша. может быть, если бы был другой подход не только на местном уровне, а и Киева к этому мы бы могли угнаться. Но... Ну, а кто из Киева мог? Хотя там верфь была и есть одна из верфей. Я имею в виду ну, поддержку государства на нашем Государство, государство позевало самый главный момент, когда потенциал действительно был, когда у нас было реальное конкурентное, преиму реальное Нет, конкурентное преимущество. Да, в этот момент просто государство посчитало, что судостроение точно так же, как и авиастроение, это как бы выживут сами, вместо того, чтобы сконцентрироваться, и эту курочку, которая несет золотые яйца да. и яички, поддержать, обратить на нее внимание и сделать как бы ну, э, локомотивом всего. И правильно вчера говорили, Игорь Николаевич говорил о том, что, э, это самое, о том, что один за одним судостроителем 5-7 человек других профессий стоят. То есть этого локомотива подтянул все остальное, этот момент упущен, мы находимся совершенно в другой ситуации, когда идет стагнация судостроения в мире, поэтому говорить уже о тех возможностях, которые были, сейчас очень сложно. Сейчас надо говорить правильно, Олег Николаевич говорит, о своих рынках, о своих нишах, они существуют, ими можно и нужно заниматься, но не рассчитывать на то, что мы будем строить там миллионы тонн две, так как это было раньше, Борис Николаевич, чуть-чуть вот ну, с я... вами, да? да, да ЧСЗ, буду... вот, ну, пожалуй, наиболее его, ну, по крайней мере, он наиболее на слуху из трех Николаевских заводов. Очень часто меняются собственники, неэффективный менеджмент, и все это привело к тому, что сегодня завод, в общем-то, в очень плачевном состоянии. Собственно, в каком состоянии он сегодня? Что там сейчас происходит? Ну, я сейчас, я думаю, что вчера об этом было сказано. Значит, никто не... Потеряна активная часть основных фондов. Значит, не, вос, не восстанавливалась, в смысле, не покупалась новая технология. И никто это не управлял этим процессом. И, естественно, если ты не идешь, ты на месте стоять не можешь. Ты просто отстаешь. Если ты 23 года ничего не делал, то ты просто отстал на эти 23 года. Но нужно знать специфику гражданского, есть понятие судостроения и есть кораблестроение. Это, как говорят в Одессе, две большие разницы. Значит, стоимость военных кораблей намного выше гражданских, до, если на единицу продукции доходит до пяти раз. И, в общем-то, это, это во всем мире так. Значит, и завод проектировался как завод, то есть под военную продукцию. Если, допустим, во всем мире это верфь, а остальные фирмы просто как сотрудничают с ним. Там линии главного вала одни делают, вторые там модульные эти ведут, везут эти каюты, эти кабели и прочее, прочее. Значит, и это было, чтобы минимум возить это самое оборудование со, всей, со всего Союза. Потому что, да, возилось от Владивостока до Калининграда, до Грузии, все это, это конечно, на экономику скатывалось. Япония, если это завод, вот, если форма завода, то он где-то в радиусе 60 километров, все комплектующие. То есть тут экономика сразу на лицо. Или, или 5 Украина, Украина в этом смысле, да, вот да, при, да, при развале развали оказалась... Но, но, вот, но, но оборонка, оборонка, она все это смазывала и так далее, и так далее. Вот. Я хотел все-таки затронуть развал. Значит, в 92 году я еще, ну как сказать, был в администрации, и я смотрел все эти вещи, приезжало два министра. Я не хочу называть. Люди, которые многие знают это. Если кому интересно, я скажу. Нет, вы скажите. Ми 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 министр оборонной промышленности России, Зверев, и наш приезжал, министр. Значит, они с предложением госзаказ на 10 лет, на три завода. На все три завода. Вы представляете, что это такое? Это, я, я нет. это 10 лет они бы были на плаву. Вот. А так их сразу бросили, как вот если приравнять, вот оторвали младенца от груди и бросили его, и пусть он выживает. Он привык э, эти судостроительные заводы обслуживала целая сеть инфраструктурных институтов. Были такие сниты с технологией судостроения, как техно, они, они постоянно новые методы применяли за границей все это дело э, тоже сравнивали э, технологии судостроения, это судового машиностроения были такой институт был. Был институт ЦКБ «Прогресс». Вот. ЦКБ «Черномор судопроект» – это очень мощная организация с очень мощнейшим кадровым составом. Кстати, Олег Николаевич выходит оттуда. почему он так вот уверен? «Черномор Да, почему он так уверен? Ну, 30 лауреатов у нас у нас Главные конструкторы. И после этого, значит, а, Одно время после этого возглавлял Минпромполитики, ну, которая судостроение курировала, наш выходец из завода 61 коммунара Черненко. Был министром, но он ничего делать не мог. Его не понимали. Там в Киеве никто не знает. Допустим, там президент Кучма пришел на варях а пришел, и говорил, Ганна Чоган. Ну, понимаете, это... Ну, хорошо, приехали министры и... И, и даже не пускали в кабинет. И даже разговора не было. Вот и после этого 10 лет потеряли, бросили, вначале правильно Венка бросились ребята, все это начали, ну как сказать, заказы. Но так как мы платили мало, качество работ стало падать. Стало очень резко падать качество работ. Вот почему понадобилась свободная экономическая зона, чтобы платить нормально. Там, я знаю, одно судно, тут уже я вам не скажу. После э, 3000 замечаний. У них очень с, с, настолько скрупулезные у них специалисты иностранные. Они приехали, 3000 замечаний. Ребята, да вы что, вы с такими не работаете? То есть, ну, когда малая зарплата, естественно, требовать очень тяжело. Вот специально Да, чтобы восстановить в каком виде, значит, надо честно сказать. У нас народ патриотически настроен, все судостроители, или выходцы, или их дети, внуки, и, и говорить просто так, вы знаете, надо похоронить и забыть. Ну, это политически неправильно. Они хотят все патриоты содостроения. Все патриоты содостроения. Им надо говорить, да, вот, вот как этот самый э, шахтер приехал и сказал, что вот закон, сделаем о судостроении. Вот, вылез только из шахты и сразу понял откуда-то, что он может... Не, ну вас... все мы понимаем, что закон, да, Нет, был... так Хорошо, вот. в Николаеве не... это очень популярно. Так, я вам скажу что конкретно, что нужно делать. Значит, чтобы свободная, во-первых, свободная экономическая зона, она должна четко быть ну, об, обос, обоснована. Я в знаю, Николаеве что, была. Не была не абсолютно, не, абсолютно не без, без обоснований, без аналитики. Вы вот слышали, что говорил Романчук? Говорит, что три закона нарушили. И не не могли ввести вот тот закон, который этот самый предложил этот депутат, шахер. Наконечный. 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 Вот. То есть никто, значит, это даже просто на коленях где-то написано в фае этот закон под выборы специальные. И кстати все все вот эти, все вещи делались под выборы. Подвыборы, свободная зона, это флаг подвыборы. Не, знаю... не согласен. Почему вы не согласны? Дело в том, что закон о специальной экономической зоне Николаев делался не подвыборы. Он был принят, и закон о поддержке судостроения был принят, и по этому закону почти 6-7 лет наши предприятия работали. Это достаточно успешно тогда. Абсолютно четко могу сказать, что в этот момент определенный прогресс, в судостроении появился. Почему и Николай на Залуде «Океан», и даже на Черноморском, и даже на 61-м, который к тому времени практически ничего не строил. Это Почему появилось? Николай лишили этой привилегии? Потому что выбросили вместе с водой, выплеснули ребенка, посчитав, что специальные экономические зоны – это лазейки в границе, через которые идет контрабанда. Да вы проверьте, возьмите конкретную зону. Проверьте, что ну, там делается. Найдите эти лазейки и тогда закрывайте или перекрывайте лазейки. Нашли в Донецкой области завоз окорочка, окорочков да. по ну, ну, не практически беспошлино. И распространили эту практику, вот это обвинение распространили на всю Украину. А, собственно, какие привилегии даст Борис Николаевич? Какие ну, привилегии я вам скажу, даст, если что если заглянуть в историю, была такая Порто-Франко в Одессе, помните, почему она умерла? То же самое контрабанда начали рыть канал, эти подземные тоннели и все умерло. То же самое судьба. Это само построение свободной зоны, оно не по законам, которые могли бы можно было контролировать. Значит, если в Китае свободные экономические зоны вдоль побережья океана и огорожены колючей проволокой и никакой фильтрации нет. Получается, между э, самой э, территорией, то есть иностранный капитал не был, э, пусть не, не пустили его на, на территорию, и, и там все процветало. Но Министерство экономики Китая 10 лет разрабатывало законы. Оно все это все у нас налета там сказали. Давайте, у нас не очень много времени <как> осталось. К сожалению, нет, нет, теперь успею... конкретно, да, что, да, сделать? конкретно. Я что, скажу, что сделать? Я скажу, что сделать. Значит, у нас, в общем-то. Э, как сказать, экономика не стоит на месте. У нас очень много умных людей, довольно-таки интеллектуально, которые работают над, над, этими вопросами. Поэтому я могу называть фамилии, могу не называть. Давайте конкретные шаги. Они работают. Нужно создать значит, чисто три группы инициативные. Ну, там уже есть люди, которые занимаются этим делом, которые одни будут значит, это самое, при, припортовывая эту зону, может быть, она будет, в смысле, порты вместе с производством. Это будет, и они будут отделены, их можно географически отделить. Второе, это, значит, эти самые uh -huh. судоремонт. Судоремонту мешает большой канальный сбор. Тут есть специалисты, которые могут сказать оптимальный вариант, когда будет у нас тут, как в Гамбурге, хотя бы не как в Гамбурге, у нас будет много судов. Они будут начинать ремонт при разгрузке погрузке и потом просто продолжать. А это очень выгодно. Судоремонт очень дорогой. Я знаю людей, которые у нас работали. Это, это такая работа, как бы ну, она не серийная, и она очень хорошо оплачивается. Его судоходство и судостроение только лишь как говорили, это самое, как же, по востребованности, по востребованности. Не просто даешь настроение, вот давай столько того, такого нет. Значит, отслеживать рынок. У нас есть группа одна, которая занимается этими вопросами, уже реально. То есть этих этих людей просто нужно как бы э, помочь, им. потому что я по словам этого замглава администрации, я впервые вижу с наших времен, вот это, так мы работали по такой системе, что он как-то хочет помочь, и он занимается активно этими вещами. Вот этому вот нужно. А его профиль. Да, ну, вот, вот, те, вот, эти, те, те, те. вот вот эти три направления они должны дать. Ну, концепция понятна. Диверсификация капитала на три направления. И эти должны дать конкретно, что это даст, какая, допустим, ну, за проход, сколько нужна оптимальная цена потом, какие должны быть, в каких рамках зоны, что она даст, что можно было обследовать, через год это будет, это, через два это будет, и, тогда. и это все должно четко отслеживаться. Если оно будет нормально рассчитано, оно будет отслеживаться, если нет, то этого не будет. То есть кадровый потенциал есть, но сейчас эти за границей там не, нет таких, как у нас. Вообще не роль их, это самое, университеты. У нас два мощных университета. Я общаюсь с этими людьми. Это люди, ну, дай Бог им еще здоровья и жизни. То есть есть с кем То есть в принципе, в принципе, вы считаете, да. что перспективы уникальны? Да, Николаев... Конечно, только вы... здесь нужно приложить голову, приложить аналитику, все, и анализировать рынки. Я вам скажу, там сколько доцентов, столько профессоров есть. Люди, которые могут это. Нет, они, они, кстати, работают именно практически. Я почему говорил, у этих людей уже есть у некоторых капитал свой. Вот сейчас вопрос, как его вложить, боятся же, значит, этих налогов и так далее. Есть у нас уже люди с деньгами. И они уже кооперируются, они, это процесс идет. Вы что думаете, ждали, когда вот мы придем, выступим и тогда, ну что, будем, ребята? Я, ну, будем я, я общаюсь, я счастлив, что они со мной общаются, и я им что-то помогаю, а они, они, мне помогают. Вот, например, есть такая организация. Давайте, к сожалению, у нас ну, уже у нас закончилось. Вот. Обязательно. У нас, к сожалению, уже закончилось время. Я дякую за то, что вы дали доступ. На жаль, на жаль, уже 25 минут про книгу. А мы же хотели рассказать про книгу. Про Можно я вам отдельно это расскажу? вас Ушли из эфира, да? Нет, мы еще в эфире. Я благодарю за то, что завитали, благодарю за ответы. И обязательно послушаю про книгу. И я надеюсь, я и читать смогу. Спасибо за то, что завитали до студии. На все доброе. Спасибо.